Из Крыма и Схода Украины мигрировало более 46 тысяч внутренних переселенцев. Они тимчасово проживают в детских таборах, санаториях, гуртожитках и активно шукають работу. Міністерство соціальної політики пропонує стати на обліку всім переселенцям в Державній службі зайнятості для реєстрації достатньо будь-якого посвідчення особи. Міністр соціальної політики Людмила Денисова заявила, що в Україні є понад 50 тисяч вакансій, половина з них робітничі професії. Далі у сюжеті ви побачите, як переселенці шукають нове місце роботи та які саме професії найбільш затребовані в Україні. Місяць тому Сергій зі Слоб'янська взяв дружину, сина, кота і собаку і переїхав жити під Київ. На батьківщині він працював старшим оператором газової котельні. На новому місці допомогли з роботою друзі. Приїхали 29 мая цього року. Ну, знайшли житло, нам допомогли і допомогли утриматися з роботою. Офіційної роботи от з 10 іюня. Чоловік працює вантажником. Його не бентежить, що робота не за фахом. Головне, що за декілька днів він отримає першу зарплату. Тут головне, щоб просто знайти роботу і щоб за що за жити не будеш, Постійно у містного населення сидіти на шиї. Сергій Щасливець: чимало його земляків через війну на сході переїхали, а знайти роботу не можуть і досі. Це підтверджують і в державному центрі зайнятості. Лише кожен десятий переселенець, який звернувся в установу, отримав роботу. З травня по сьогоднішній день по Донецькій області. Області звернулося 593 особи, працевлаштовано 59. По Луганській області звернулося 199, працевлаштовано 43 особи. Шукає, але не може знайти і 21-річний Станіслав Мусенко. Він теж приїхав зі Слов'янська, там працював менеджером із продажу побутової техніки. В інтернеті дзвонив, ходив просто по магазинам, заповняв різні, ну, там, анкети. Іскав різну роботу. В принципі, мені все одно де було працювати. Пока нічого вообще нічого в центрі зайнятості радять Станіславу стати на облік вакансій. Чимало за необхідності йому організують курси перекваліфікації. Якийсь час він отримуватиме виплати по безробіттю. Якщо говорити про ті вакансії, які які на сьогоднішній день є затребуваними, це продавці, це сфера обслуговування, тобто різноманітне це може бути і там обслуговування автомобілів, і обслуговування населення, багато затребуваних юристів. Як переселенцю стати на облік у службі зайнятості, детально написано на сайті установи. Кадрові експерти також радять ретельніше складати резюме і шукати вакансії в інтернеті. Роботні сайти. Достатньо ефективні зараз і потрібно працювати над своїм резюме. Подивіться на резюме, складайте резюме конкретно під кожного роботодавця, під кожну посаду. Ну і працюйте, звичайно над своїми навичками самопрезентації. Це зараз, на жаль, дуже важливо. А ще важливо запастися терпінням навіть у мирний час на пошук роботи знадобиться до чотирьох місяців. А зараз ще більше. Втім, для переселенців цей час іде набагато повільніше. Чимало людей приїхали без зайвих грошей і навіть без житла. Анна Воєводіна, керівник юридичного департаменту міжнародного кадрового порталу HeadHunter Україна. Упевнена, роботодавці все частіше знижують заробітну плату або збільшують навантаження, прикриваючись складною економічною ситуацією в Україні. Також зазначає роботодавці будь-якою ціною намагаються змусити працівника звільнитися за власним бажанням, аби зменшити виплати. Знає, як не стати жертвою роботодавця, та скільки часу потрібно на пошук нового місця роботи. Анна на у студії сніданку. Доброго ранку. Доброго ранку. Е, ну от дійсно Ситуация сейчас непростая, мы это все прекрасно понимаем. Люди вынуждены бросать свои, уже свои рабочие места в, в регионах, в которых идут военные действия. Насколько реально людям сейчас в статусе переселенцев, которые приехали на юг Украины, в центр или на запад, найти все-таки себе работу? Насколько это сложно? Сегодня действительно трудоустроиться стало немного сложнее, чем полгода назад. Угу. Количество вакансий очень сильно снизилось. Это Особенно в Донецке и в Луганске. То есть в Донецке количество вакансий, по данным нашего портала, снизилось в два раза. В Луганске в три раза. То есть можно сказать, что там работы нет. Поэтому ну, люди, и, и одна да, из причин, да, люди... Да, люди переезжают в центр, на Западную Украину, для того, чтобы найти себе работу. Чем иногда... Ну, в Киеве тоже вакансий намного меньше. И когда вы говорите о статусе переселенцев, к сожалению... Никакого особого статуса у этих людей нет. Угу. Это такие же украинцы такие, такие же, как и те, кто проживают в Киеве, в Житомире, в Запорожье. Хорошо, но вот министр, Людмила Денисова, социальный министр, она говорила о том, что есть 50 тысяч рабочих мест для людей, вынужденных переселенцев. Если вы говорите, что в Киеве мало рабочих мест, какие города тогда предлагают им рабочие места? Она говорит о том, что упрощенная схема действует, и о том, говорит, что всего лишь нужно удостоверение личности для того, чтобы устроиться на работу. Это работает система уже или нет? Я, ну, наша власть может говорить все что угодно. Заявление любое официальное должно подтверждаться какими-то действиями. Угу. На сегодняшний день нам известно, что очень много людей, количество людей, претендующих на одну и ту же вакансию, сегодня выросло. Это говорит о том, что у этих людей нет работы. Речь идет не только о Киеве, речь идет обо всей Украине. И, опять же, ну, что это за работа? Мы этого не знаем. Скорее всего, это... Как, Рабочие специальности, конечно, это тоже хорошее предложение, если вы готовы приступить к такой работе. Когда, конечно, никакой работы нет, угу. то можно заниматься и такой. Но если, допустим... У вас есть высшее образование, вы занимали какую-то нормальную должность, получали нормальную зарплату. Угу. И на сегодняшний день вам предлагают быть грузчиком, ну, наверное, это немножко обидно. И как минимум за эту Но зарплату... Если совершенно нет другого выхода, люди переехали, надо как-то как кормить свою семью. Расскажите, пожалуйста, о том, как себя обезопасить, когда вы приходите на работу, а руководитель не готов вас взять в штат. Хорош... Какие документы должны быть, какие гарантии у этих людей, если они приходят на эту работу? Ну понятие вас не хотят брать в штаты, это значит, что вас просто берут неофициально на работу, принимают. Да, да. мы говорим о Гаване. А И вы, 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 это имеет отнош... ну, такая ситуация возникает у большинства, ну, большого количества людей не только у переселенцев, угу. то есть это проблема не сегодняшнего дня. Она не возникла сегодня. Единственное, что может быть сегодня она обострилась в связи с тем, что у людей нет выбора, и им приходится соглашаться на более худшие условия, чем на которые бы они согласились раньше. Расскажите, как себя обезопасить в таких случаях? Что нужно знать человеку, который приходит устраиваться на работу? На что стоит обратить внимание, чтобы быть э, уверенным, что он получит зарплату за работу, даже если у него два высших образования, ну, он не может сейчас устроиться по специальности? Э, прежде всего, необходимо задавать вопрос о том, как меня будут вообще оформлять либо это трудовой договор, то есть согласно ГЗОД, либо это гражданско-правовой договор, mm -hmm. какая у меня будет зарплата. Если вам, например, оглашают озвучивают зарплату, там, 10 тысяч гривен, вам не мешало бы задать вопрос, это чистыми или грязными, как любят у нас говорить mm -hmm. народе? То есть это... Если вам... Ответ работодателя после того, как он вам ответит, вы можете проанализировать, что это означает. То есть это белая зарплата, то есть это зарплата, с которой взимаются все налоги и сборы, mm -hmm. соответственно, которую нельзя снизить mm -hmm. в любой момент, то есть нельзя вас оштрафовать на половину зарплаты за то, что вы mm -hmm. чего-то не сделали. Mm -hmm. Либо это минимальная зарплата и большая часть ее в конверте. Такие э, в этом случае, конечно, э, вас в любой момент могут оштрафовать за любое там правонарушение на работе mm -hmm. и выплатить вам просто минимальную зарплату. Поэтому э, прежде всего вы должны понимать, какие какая какова правая природа ваших отношений будет. Если все таки вы столкнулись с тем, что вас не готовы на сегодняшний день и сейчас взять в штат, официально вам выплачивать зарплату. Ну, такое тоже бывает, и это, к сожалению... Ну, реалии. Реали, да, реали, ничего тут прелесть. не поделаешь. Скорее всего, если вы готовы, вы соглашаетесь на это. Не всегда работодатель это делает для того, чтобы вас обмануть. Скорее всего, он просто... Не, э, ну, то есть его экономическое Хочется экономить. положение да, сейчас такое, что он просто не сможет вам выплатить эти налоги. А, Сам зараз для аромаксового запытания ведь нашего спонсора торговельной марки Якус Монарх. Анна, скажите, пожалуйста, если мы говорим вот о таком неофициальном, как бы, да, внештатном сотруднике, должен ли все-таки подписываться какой-то документ при этом? Или, э, или люди просто приходят, договариваются и через месяц просто получают свои деньги? Вы можете подписать э, любой документ, то есть, который будет подтверждать э, наличие между вами каких-либо отношений угу. я бы советовала подписать какой-то документ его рекрутеры называют джобофером например то есть тот который вам делается официальное вам делается предложение о работе да. даже если она потом оказывается неофициальной у вас остается это у вас остается этот документ даже переписка по электронной почте в принципе это документ угу. если потом вас начинают откровенно обижать и нарушать ваши права, угу. вы можете пригласить своему так называемому работодателю э, тем, что э, этот документ вы просто э, представите в суде, и этот документ будет подтверждать наличие между вами фактически трудовых отношений. То есть Со... даже переписка о работе это Конечно, может Конечно. То есть э, если будут какие-либо доказательства того, что вы работаете здесь, что вам сделано было предложение, что вам обещали такую-то оплату. Угу. И если потом окажется, что эти э, услов... ваши договоренности будут нарушены, то вы сможете в принципе себя защитить. Только в суде. Uh -huh. Uh -huh. Спасибо. Многие фрилансеры и штатные сотрудники сегодня забывают о налогах и социальных нюансах. Вы об этом сказали. Мы говорим о пенсии сейчас. Люди устраиваются на работу на какую-либо в будущем они лишены в пенсии, или все-таки у них есть какая-то возможность получать пенсию, если мы говорим не о минимальной пенсии. Uh, любой человек uh, размер вашей пенсии зависит от размеров взносов, которые за вас оплачивались. Вы можете сами это делать. То есть вы можете э, работать где-то неофициально, либо работать на минимальной зарплате. Вы можете сами, добро... заключив договор о добровольном э, страховании, вы можете сами оплачивать взносы в том размере, в котором вы хотите. Mm -hmm. Для того, чтобы получать пенсию выше минимальная, угу. какая какая вам угодно. Ну, в принципе, я, например, абсолютно также из-за добровольное негосударственное страхование. Вы можете страховаться в каком-нибудь негосударственном накопительном пенсионном фонде угу. и денег вы получите намного больше. На что здесь надо обратить внимание, чтобы не оказаться жертвой обмана страховых фондов? Ну, изучайте рейтинги этих компаний. То есть всем достаточно несложно найти в интернете информацию о том или ином. Фон, не негосударственном накопительном фонде. То есть, конечно, это либо американские, либо европейские организации, у которых есть гарантии их вкладов, которые, у которых есть партнеры, банки, которые их кредитуют и гаранти, как бы гарантируют эти выплаты. Ну, то есть, конечно, это должны быть нормальные компании с хорошей историей, и эту историю несложно... А, Аня, возвращаясь все-таки к вопросу работы, действительно очень с чего мы начали. Многие люди, которые переезжают сейчас в столицу и в другие регионы и ищут работу. В двух словах, где им искать работу? Работу можно искать различными способами, как в интернете на сайтах по поиску работы, через знакомых, через друзей, через социальные сети, особенно через социальные сети. Угу. Сегодня, зайдя на страницу любой, любой компании, либо просто сообщества. В Фейсбуке в том же, там очень много вакансий. Mm -hmm. То есть, если вам нужна работа, вы должны использовать максимально все возможные способы. Потому что, согласно нашим исследованиям, на сегодняшний день поиск работы может занять до полугода. Спасибо. По все понятно. На, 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 на студии Сниданку была Анна Войбодина, юрист международного кадрового портала Headhunter Дякую за разговор. А Сниданку ТРВ.